Офтальмологичная клиника Айлас. Ликование очей за международными стандартами. Почему это развивается заболевание? На сегодняшний день сказать невозможно, потому что нет единого мнения. Есть разные по этому поводу теории. Считается, что и наследственность принимает участие, потому что кератопон встречается у родителей детей, у сестер и братьев. Есть некоторые заболевания наследственные, которые связаны с кератоконусом, известен ген, кодирующий коллаген четвертого типа, и тоже при его изменениях может возникать такое нарушение прочности ткани роговицы. Существует эндокринная теория, и мы знаем, что у людей, у которых появляется сахарный диабет, останавливается развитие кератоконуса. Мы знаем, что у людей, у которых есть гипотериоз, развитие кератоконуса может быть более бурным. И это один из рисков быстрого развития кератоконуса. Мы знаем, что аутоиммунные механизмы какие-то влияют, потому что у пациентов, которые болеют коллагенозами, которые болеют, например, атопическим дерматитом, псориазом, может развиваться чаще кератоконус. Мы знаем, что больше рисков развития кератоконуса и его прогрессии у пациентов, которые болеют, например, аллергическим весенним катаром. Кератоконус быстро развивается у беременных женщин, у женщин, которые кормят детей грудью, естественно, скамливание, и это тоже какие-то факторы эндокринные влияют. Ну, конечно, экология, питание в том числе, потому что есть регионы, где кератоконус более часто встречается, где менее часто встречается. И сейчас с общей тенденцией к изменению питания тератоконуса стало, безусловно, больше мы это замечаем.